Берегись! Ай! Это мы. Мой брат Чулок, моя сестра Рубинка и я. Мама назвала меня Крошкой. Рубинка, Чулок, немедленно идите сюда. Да, мама. Вы не должны так жестоко играть со своим братом. Ау! Я ненавижу быть маленьким. Но мама, он такой маленький и слабый, он так часто расстраивается и обижается. Мяукает и выдает свое местоположение. С ним неинтересно играть. Я лишь хочу, чтобы мои брат и сестра любили меня. Это твой брат, Рубинка, и ты должна относиться к нему лучше. Я не хочу видеть такие инциденты, как этот, еще раз. Я бы вырос, если бы мог. Мы были в предвкушении, когда мама сказала нам, что мы идем на улицу. Мы никогда не были вне дома раньше. Мы видели разных существ, которых раньше не встречали. Также я понял, что по ту сторону забора намного больше интересных вещей. Я думаю, я знаю, что это было. Мне кажется, я слышал, мама говорила, что это такое. Я думаю, что это лес. Крошка, иди сюда! Чулок и Рубинка играют в новую игру, но почему они просто бьют по нему лапы, а не ловят? Мне кажется, они играют неправильно. А можно мне с вами? Ну попробуй. Ха! Я поймал, я поймал! Я поймал. А? Какой ты глупый. Ты играешь неправильно. Но я ведь поймал. Мама. Да, Крошка. Ты знаешь что-нибудь про лес? Немного. Он не пугал твоего отца так сильно, как пугал меня. Он ходил туда несколько раз, а потом рассказывал мне про лес. Это темное, страшное, опасное место. Дикие коты, которые обитают там, сильны, ловки и неуловимы, как тени. Им приходится каждый день сражаться, чтобы выжить. Поэтому они выглядят, как злые монстры. Ой! И только самые сильные воители выживают. А мы когда-нибудь пойдем в лес, мама? Нет, Крошка, у лесных котов блохи. Здесь ты в безопасности. Я имею в виду, что лесные коты настоящее бедствие для домашних котов. Бедствие? А сейчас, котятки, время спать. Завтра мы пойдем на улицу снова. Очень гордился своими детьми, Джейк. Странно, что никому из них не досталось твоего рыжего меха. Но я вижу, что им достался твой характер.
You gave me shoulder without me.